Друзья, привет! Под самыми разными видео на моем YouTube-канале очень часто появляется один и тот же вопрос в разных вариациях. Как избавиться от зависимости? Это может быть зависимость от человека, от какого-то вещества или от какого-то процесса, например, секса. Вот все эти виды зависимостей, они, с одной стороны, являются уникальными и требуют самых разных способов решения, но с другой стороны, в них есть одно общее качество, один общий признак. Любая зависимость базируется на иллюзии собственной нецелостности и на иллюзии того, что что-то внешнее может дать нам то, что в нас внутри как бы нету. Мы про это говорим уже достаточно большое количество роликов. В этом видео мне хочется еще раз раскрыть тему зависимости уже более точно, для того, чтобы вы могли посмотреть на свою жизнь, посмотреть на те ситуации, где вы находитесь в не самой адекватной зависимости и что-нибудь с этим сделать. Вообще, каждая зависимость базируется на, как я уже сказал, ощущении собственной неполноценности, нецелостности, когда что-то извне восстанавливает что-то, чего нам как будто бы не хватает. Если мы говорим о зависимости от наркотиков, сюда включается и алкоголь, и табакокурение, и, соответственно, наркотические вещества. Вот в каждом из этих случаев мы получаем от этих веществ что-то. Вот давайте будем честными. Не бывает ни одного человека, зависимого от спиртного, от курения или от наркотических веществ, который бы от этого не получал какой-то ценности. И проблема всегда в том, что ценность, которую он получает, она ему на самом деле нужна, как он думает. Соответственно, все попытки бросить, завязать, убежать, сменить образ жизни, что-то еще, не увенчиваются успехом в большинстве случаев, потому что ценность-то все равно нужна. Если мы говорим об алкоголе, то здесь вполне понятная ценность. Алкоголь вообще это нептунианское вещество, оно способствует глубинной медитации. И когда человек употребляет алкоголь, то он медитирует вот таким вот способом. Да, это низкоэнергетическая, низковибрационная медитация, но для него это самое большое, скажем так, самое мощное медитативное состояние, которое он может получить в данном энергетическом собственном состоянии. Поэтому если мы говорим о том, как лечить зависимость от алкоголя, то мы понимаем то, что в большинстве случаев действительно вылечить это невозможно, потому что потребность в глубинной духовной медитации у человека присутствует. Вообще, мне кажется, это очень важная мысль о том, что все, что мы делаем, является своеобразной медитацией. Просто медитацией на разных уровнях, на разных чакрах, на разных энергетических состояниях тела и сознания. Поэтому, когда мы говорим об алкоголизме, то это вполне конкретная медитация. Это вполне конкретная просьба от бессознательного, чтобы уйти от привычной реальности, посмотреть на мир под другим углом, постигнуть определенную глубину реальности, которая человека окружает. И алкоголь помогает это сделать. Поэтому, если мы хотим победить зависимость человека от определенных веществ, в данном случае от алкоголя, то мы должны повышать качество его медитации, как это ни странно звучит. То есть мы должны познакомить человека с его внутренним миром, познакомить его с самыми разными состояниями сознания, с трансовыми состояниями сознания, с разными углами и точками мировоззрения. Должны дать возможность человеку наедине с собой эти состояния получить. Потому что в противном случае он получает это только через алкоголь. И если мы забираем алкоголь, то мы убираем у человека последнюю радость, как скажем так, последний духовный опыт, который есть в его жизни. Духовный опыт. Это вот здесь очень важно. Это тоже духовный опыт, просто на низкой вибрационной, скажем так, октаве. Если мы повышаем вибрационные характеристики медитации человека, то со временем более низковибрационные отпадают занятия. И мы можем распрощаться с алкоголизмом тогда, когда человек сможет повысить качество своей медитации духовной. Точно такой же принцип работает и со всеми остальными веществами, и с курением, и с наркотическими веществами. Человек вовне получает то, что он не может получить внутри себя, потому что, возможно, ему просто не научили это делать. Человек получает самым простым, как ему кажется, способом, самым, наверное, неполезным, самым разрушительным, но самым простым способом ту медитацию, которая ему нужна. Таким образом, человек получает медитацию в каждом из видов зависимости от веществ. В алкоголизме он получает медитацию глубинного мироощущения. В табакокурении мы получаем созерцательную медитацию, если так можно сказать. В наркотических веществах мы получаем расширение сознания, мы получаем определенное концептуальное мироощущение, выход за рамки наших привычных систем убеждений и систем ценностей. Также мы можем получить там состояние контакта с самим собой. Ну, достаточно много всего. Теперь очень важная мысль. Всегда, когда мы получаем духовный опыт с помощью чего-то внешнего, с помощью чего-то, что принадлежит не нам, мы деградируем. Мы не получаем развития. Потому что это внешнее, оно не просто
дает нам это состояние, но оно еще и способствует иллюзии того, что этого у нас нет. Поэтому наше внутреннее духовное естество не возрастает. Наша собственная вибрация, наша собственная энергия не возрастает. Мы остаемся на том же самом уровне. И именно поэтому ни одна из этих медитаций не может дать по-настоящему удовлетворение от жизни. Ни одна из этих медитаций не может дать здоровье, ни одна из этих медитаций не может дать счастья. Поэтому я настоятельно рекомендую, без всякого осуждения, без всякой критики, задуматься о тех привязанностях к веществам, если они у вас есть в вашей жизни, и посмотреть, какую ценность, какую медитацию, какое духовное откровение вы получаете, и пойти по пути развития. И попробовать сделать самое простое и самое естественное, здоровое и прекрасная вещь. Не без всякого отрицания, без самобичевания, без куда-то убегания от чего-то, а пойти вглубь этого запроса и учиться получать это внутри себя, тем самым ощущать и возвращать себе этот ресурс, эту целостность, эту собственную мощь, это собственное ощущение радости, счастья, свободного мышления, сонастроенности с потоком, медитации. Человек прибегает к веществам, потому что его не научили медитировать. Теперь, зависимость от еды. Та же самая идея. Все, что человек принимает извне, это любовь, выраженная в разной энергетической форме. Еда – это одна из самых таких низких энергетических форм выражения любви. Если мы видим, что человек зависим от еды и, соответственно, страдает определенными, возможно, нарушениями в обмене веществ, он может обладать излишним весом, то в данном случае мы говорим о том, что человек нуждается в определенной энергии, но он ее пока что умеет получать только одним доступным ему способом – через, например, еду. И тем самым для него еда становится единственным источником постижения Бога. Если мы попробуем садить этого человека на диеты, если мы попробуем ограничивать этого человека в том, как он воспринимает этот мир и получает свою ценность, свой ресурс от мира, то мы ничего не добьемся. По-настоящему правильной проработкой этой ситуации будет попытка понять, что же на самом деле нужно человеку, когда он, например, усердствует в поглощении какой-то пищи. Нуждается ли он в чувстве безопасности, в чувстве защищенности? Нуждается ли он в чувстве баланса и спокойствия и сытости? Нуждается ли он в каких-то иных ощущениях, которые являются все равно метаморфозами божественной любви, просто выраженные на этой энергетической октаве? И после этого человек может уже работать непосредственно с запросом. А что может мне помимо еды дать ощущение собственного достоинства, ощущение защищенности, ощущение целостности? Что может мне помимо еды дать ощущение баланса и покоя, и комфорта? Какие убеждения вообще во мне говорят о том, что я не в балансе, не в покое, или, допустим, нахожусь в опасности? И когда человек смотрит на это, то он может естественным образом освободиться от этой зависимости без какого-то самобичевания и самоограничения. То же самое с сексом. Для многих людей сексуальность и секс как процесс является единственной медитацией любви, которая доступна в их жизни на данный момент. Это единственное, что вообще человечество научилось делать. Потому что все остальные уровни были подавляемы, блокируемы и так далее. Секс – это одно из немногих вещей, которое человек в целом освоил. И здесь очень важно утвердить одну вещь. Секс священен. Это божественная медитация. Безотносительно того, что люди делают вокруг этого. Подавить сексуальное желание невозможно, потому что это будет против самой природы жизни и против Бога внутри человека. Но если мы видим ситуацию зависимости от сексуального влечения, то в данном случае нам нужно понять, а что же получает здесь человек и почему ему не удается вывести эту энергию на более высокий уровень. Помните систему чакр? Почему же для него секс является единственной формой выражения любви? Возможно, он еще не освоил любовные медитации более высокого уровня. Возможно, он еще не узнал, каково это не просто хотеть человека, но глубинно уважать себя и другого человека и через это тоже любить. Возможно, он не нашел в себе таинство и красоту божественной любви из сердечной чакры, которая позволяет ему любить человека безотносительно его внешнего образа и просто любить его душу, чувствовать вот эту связанность, чувствовать вот это единство на уровне сердца. Возможно, он еще не научился с этим человеком на самом деле общаться, обмениваться манифестациями, обмениваться самовыражением и увидеть в нем уникальную личность. Возможно, он еще не достиг с этим человеком подлинного взаимопонимания. И, возможно, он еще не увидел в этом человеке Бога. Поэтому ему доступен только такой способ.
Поэтому мы не можем судить человека и вообще осуждать человека. Это самое глупое, что мы можем делать. Мы можем в первую очередь повысить медитацию любви. И, наконец, то же самое про зависимость от конкретного человека. Об этом мы говорили. Это ощущение собственной нецелостности, когда нам кажется, что другой человек дает нам то, что у нас и так есть. Об этом посвящен целый ролик. И мне хочется, чтобы вы проанализировали, вместо того, чтобы пытаться как-то отстраиваться от человека, как-то защищаться, проводить личные границы. Мне хочется, чтобы вы в первую очередь подумали о том, что же дает человек, какую ценность, какую уникальность, какое потрясающее ощущение, которое вам очень нужно. Какое принятие себя, или какое знание себя, или какую любовь к себе, которая вам, возможно, не достает, он открывает вас. И после этого направить свое внимание именно на это. Разобрать те ограничивающие убеждения, которые мешают вам это в себе и так иметь, и так в это верить. Принять тот факт, что это и есть в вас. И сделать что-то соответственно этой идее. Помните второй ролик? Просто сделать что-то не потому, что другой человек, а потому, что вы сами тоже в это верите. И тогда ваша зависимость, она растворится, и ваши взаимоотношения с другим человеком станут более чистыми. Резюмируя. Все то, что есть в этом мире, все то, что мы получаем в этом мире, это любовь, выраженная в разных формах. От самых низких до самых возвышенных. И если мы сталкиваемся с чем-то очень неприглядным, то чаще всего это значит, что человек просто пока не умеет или боится повысить уровень той любви, которую он получает. Он пока не знает, как это сделать. В те моменты, когда человек поддается иллюзии ума и думает, что вот эту самую любовь, в какой бы форме она ни была бы выражена, он может получить только извне, через вещества или от других людей, вот эти моменты не особо конструктивно сказываются на его состоянии духовном и физическом, потому что его собственное чувство, его собственная сила в этот момент атрофируется, он ее теряет. И он впадает в зависимость от дилера, от донора, который дает ему то, что в нем и так есть. Итак, единственный способ помочь самому себе или другому человеку освободиться от зависимости – это первое. Увидеть, какую любовь, какую медитацию, какой ресурс мы или другой человек получаем в этой зависимости от этого вещества или от этого человека. Второе. Понять, какие же барьеры, какие ограничивающие убеждения мешают нам поверить в то, что это и так есть в нас. Что мы не нуждаемся ни в ком постороннем для того, чтобы получить эту любовь, эту медитацию. И третье. Вернуть себе право обладания этой медитацией, этим ресурсом, этой любовью внутри себя. И сразу же после того, как вы вернете этот ресурс внутрь самого себя и ощутите свою силу, энергетическая октава изменится, энергия повысится. И зависимость от еды исчезнет, зависимость от химического вещества исчезнет, зависимость от другого человека просто растворится. И вы сможете найти более мудрые, более тонкие, более красивые способы установить энергообмен с миром и почувствовать более высокое качество любви и медитации. Спасибо вам. Как всегда, если вам понравилось и срезонировало, ставьте большие пальцы вверх и пишите вопросы к следующим видеороликам. Я с удовольствием буду на них отвечать и дальше. До свидания.